Почти 150 фотографий сотрудники радиостанции «Свежий ветер» получили от своих слушателей. В Первоуральске подвели итоги конкурса, который устроили для влюбленных. Какие снимки признали самыми оригинальными, расскажем далее в сюжете. Фотография Ришата и Регины покоряет своей нежностью и трогательностью. В ожидании чуда – так называется любимый снимок пары. Множество комментариев и более 1000 лайков. За такое количество голосов супругам Гимаевым присуждают первое место в конкурсе «Влюбленная парочка-2017» и вручают приз от спонсора проекта. Мы рады вручить вам данный сертификат. Надеемся, вы станете постоянными гостями нашего кафе. Спасибо. Что их фото наберет голосов больше, чем остальные, Гимаевы не ожидали. Но искренне надеялись, чувства, переданные на снимке, не оставят первоуральцев равнодушными. Это было перед рождением нашей обоюдной любви. То есть наш ребенок – это итог нашей любви. И мы сейчас всю нашу любовь отдаем ему. А вот следующая пара совсем не готовилась к фотосессии. Но это не помешало ей завоевать симпатию жюри конкурса. Вторым победителем в нашем конкурсе стали Никита и Анастасия, фотографию которых выбрали спонсор проекта. Наша фотография была спонтанной, мы были просто на свадьбе у друга и сделали просто элементарно селфи у зеркала и взяли, отправили его. От зимней фотографии Виктории и Максима веет теплом и уютом. Сотрудники радиостанции «Свежий ветер» решили, эта пара тоже достойна приза. Эта фотография самая лучшая из наших всех. Нам она очень нравится, нашим друзьям, поэтому ее выбрали. В ходе проекта жюри пришлось оценить более 140 снимков. Выбирать из них победителей оказалось непросто, но интересно. Кафе «Камильфо» очень ценит семейный уют и тепло, поэтому мы с удовольствием приняли участие в акции «Влюбленная парочка». Мы будем рады видеть всех гостей и жителей города Первоуральска в нашем кафе. Также весь февраль у нас проходит акция. При заказе 500 рублей мы дарим подарки. «Влюбленная парочка» не единственный конкурс радиостанции «Свежий ветер», в котором можно получить призы. Уже совсем скоро будет объявлен новый «Цветочный роман», поучаствовать в котором приглашают всех радиослушателей. Лейла Алиева, Денис Неугодников и Александр Захаров. Хроника дня.